Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Всем привет, дорогие друзья! Вы находитесь все-таки на канале по изучению французского языка. Меня зовут Гаэне, но не зря я сегодня вспомнила итальянскую песню. Сегодня мы поговорим на тему глагола laisser. Почему-то вспомнилось мне, когда мы изучали французский и изучили достаточно неплохо глагол laisser, ко мне пришло понимание, что эта песня «Lasciatemi cantare», как она переводится, хоть я и не говорю на итальянском, но надеюсь, что в середине этого видео, когда мы дойдем до разных значений глагола laisser, вы тоже уловите, даже не говоря по-итальянски, что означает в переводе это выражение. Итак, давайте, чтобы долго не затягивать, начнем. Первое значение глагола laisser, наверняка практически всем знакомое, это значение «оставлять». И давайте сразу же просмотрим несколько примеров, чтобы повторить скорее, чем выучить. Il ne faut pas la laisser seule à la maison. Не нужно оставлять ее одну дома. Il ne faut pas la laisser seule à la maison. Tu peux laisser ta valise chez moi. Ты можешь оставить свой чемодан у меня. Tu peux laisser ta valise chez moi. Laissez vos affaires. Оставьте ваши вещи. Laissez vos affaires ici. Оставьте ваши вещи здесь. Очень часто мы говорим laisse-moi tranquille. Оставь меня в покое. Laisse-moi tranquille. Как видите, laisser, on peut laisser quelqu'un et on peut laisser quelque chose. Оставлять кого-то, либо оставлять что-то. И, кстати, в значении уходить, например, я вас оставляю. Je vous laisse. Говорят тоже во французском языке. Je vous laisse. Я вас оставляю. Я ухожу, то есть другими словами. И, кстати, можете сразу же запомнить такое устойчивое разговорное выражение. Говорят французы часто ça me laisse sans voix. Кто-то, видимо, получил посылку из Амазона, да, и решил ее раскрыть на лестничной клетке. Ладно. Ça me laisse sans voix – это оставляет меня без голоса, а в значении оставляет, лишает меня дара речи, говорим мы по-русски. Ça me laisse sans voix. Вот, par exemple, tout ce qui se passe sur le palier, ça me laisse sans voix, franchement. Все, что происходит на лестничной клетке, лишает меня дара речи. Donc, laisser sans voix – это оставить без голоса, то есть, оставить в шоке, лишить дара речи. Ce qui laisse cet aviateur sans voix, c'est l'Etna, en Sicile. Следующее ходовое значение глагола laisser – это когда мы употребляем глагол laisser и после него инфинитив какого-то глагола. И означает это позволить что-то сделать. Laisser quelqu'un faire quelque chose. Позволить кому-то что-то сделать. Причем, обратите внимание, после laisser нет предлогов. Laisser quelqu'un faire quelque chose. Дать что-то сделать, позволить что-то сделать. Мы, кстати, по-русски еще часто говорим дать. Например, дай мне зайти, то есть позволь мне зайти. Да? И это все передается через глагол laisser. Смотрим примеры. Pourquoi tu l'as laissé partir? Почему ты позволил ему уйти? Pourquoi tu l'as laissé partir? Почему ты дал ему уйти? Почему ты позволил ему уйти? Laissez-moi vous expliquer une chose. Позвольте мне вам кое-что объяснить. Laissez-moi vous expliquer une chose. Il faut laisser jouer les enfants. Нужно позволить детям поиграть. Il faut laisser jouer les enfants. Laissez-moi passer. Говорим мы часто на французском. Позвольте мне пройти, дайте мне пройти. Laissez-moi passer. Pour moi, l'engagement, c'est laisser parler cette partie de nous-mêmes qui croit que quelque chose de mieux est possible. Et c'est aussi laisser s'exprimer notre besoin de sens et de contribution à la vie des autres. Ну и вот тут пришло осознание. Laissez-moi chanter. Дайте мне спеть, позвольте мне спеть. И вот что я означала в итальянском, означает выражение lasciatemi cantare. Видите, та же логика. Lasciare – это глагол laisser,
в итальянском, во французском. Как вы знаете, это романская группа языков, и они похожи. И вот опять же таки, изучая французский, ко мне неожиданно пришло понимание итальянской фразы. Laissez-moi chanter, дайте мне спеть, либо в итальянском говорят lasciatemi cantare. Если вы вдруг не знали, теперь вы в курсе. Вообще, я уже неоднократно говорила, что зная французский, уже будет потом очень легко выучить итальянский, испанский и, наверное, другие романские языки тоже. В общем, это было второе выражение с глаголом laisser. Запомните, laisser плюс инфинитив, позволять что-то делать. И следующая фраза, в принципе, относится к laisser плюс инфинитив, но это устойчивое выражение, которое, я уверена, большинство из вас знает. Это выражение laisser tomber, что означает по-русски забить на что-то. Либо не обращать внимания на что-то, либо забыть что-то иногда. Например, употребляется это в таких контекстах, когда вы что-то рассказываете, и вам говорят: да ладно, забей. Ah, écoute, laisse tomber, ce n'est pas grave. Ну, не обращай внимания, забудь, забей, это не важно. Laisse tomber, ce n'est pas grave. Просмотрим еще несколько примеров. Allez, mais qu'est-ce que tu as? Je pourrais peut-être t'aider. Non, c'est rien, laisse tomber, je me débrouille. Ну, в чем дело? Что там у тебя? Может быть, я мог бы тебе помочь? Да ладно, ничего, забей, я разберусь сам. Allez, mais qu'est-ce que tu as? Je pourrais peut-être t'aider. Non, c'est rien, laisse tomber, je me débrouille. Видите, laisse tomber это не прямо такие сленговое, грубое слово. Французы очень часто употребляют его, это не считается чем-то... Ну, забей все-таки по-русски это более сленгово, как по мне. Laisse tomber это всеми употребимое выражение, что, мол, не обращай внимания. Laisse tomber. Oh, c'est malin! Oh, laisse tomber, c'est une folle, elle sait pas ce qu'elle veut. Et puis vers 30 ans, ça donne plutôt... Non mais laisse tomber, hein. Mieux vaut être seul que mal accompagné. Oui, ouais, laisse tomber, on fera ça demain. Non, ça me paraît compliqué. Si tu ne peux rien changer, laisse tomber. Если ты ничего не можешь изменить, ну просто забей, не обращай внимания. Si tu ne peux rien changer, laisse tomber. Следующее наше выражение тоже по логике laisser плюс инфинитив, но тоже я вам его советую выучить отдельно, потому что в русском несет какое-то особое оно значение. Переводится достаточно такими обширными фразами, иногда звучит как laisser faire. Вот вроде очень просто. В переводе дословно позволять делать. Но в русском мы так, не так часто употребляем. В общем, в русском чаще мы говорим давать волю действиям. Не мешать что-то делать. Не стоять над душой, иногда мы говорим по-русски. Стоять в стороне. Не вмешиваться. Иногда есть даже такое слово «потворствовать», мы можем употребить тоже laisser faire. Все зависит от контекста, но вот смысл такой, что не вмешиваться во что-то, стоять в стороне, давать волю действиям кому-то. Par exemple, j'aime travailler dans cette entreprise. Notre horaire est très flexible et on nous laisse faire. Мне нравится работать на этом предприятии. Наш график достаточно гибкий, и нам дают волю действий. То есть нам предоставляют свободу действий. Наверное, так в русском. Alors, j'aime travailler dans cette entreprise, car notre horaire est flexible et on nous laisse faire. Мне нравится работать в этом предприятии, потому что наш график гибкий, и никто не стоит у нас над душой. Нам дают работать, как мы хотим. On nous laisse faire. Дальше будут примеры в виде каких-то цитат. Надеюсь, так даже вам будет интереснее посмотреть, как взаимодействует выражение laisser faire в разных контекстах. La nature se charge de tout. Il n'y a qu'à la laisser faire. Elle fait bien ce qu'elle fait. Природа все берет на себя. Нужно просто дать ей действовать, позволить ей действовать. Она знает, что делает. La nature se charge de tout. Il n'y a qu'à la laisser faire. Elle fait bien ce qu'elle fait. Кстати, это выражение «il n'y a qu'à la laisser faire», если что, если вам интересно, как строится сама эта фраза, на
тему выражения avoir, и глагол, есть отдельное видео. Сейчас ссылка будет на него на экране и также в описании под видео. Но перевод фразы «природа все берет на себя», нужно просто дать ей действовать, дать ей волю действиям, да, позволить ей действовать, как она считает нужным, и она знает, что делает. Écouter sans entendre, regarder sans voir, et laisser faire, c'est vivre sans exister. Слышать, не слушая, смотреть, не видя, и пускать все на самотек. Это жить, не существуя. Écouter sans entendre, regarder sans voir et laisser faire, c'est vivre sans exister. То есть в этом значении laisser faire позволить всему протекать так, как оно есть, пускать все на самотек. И последний пример. Le monde est plein de gens de bonne volonté. Certains veulent travailler et d'autres veulent les laisser faire. Мир полон людей доброй воли. Некоторые хотят работать, а другие хотят им в этом не мешать. Le monde est plein de gens de bonne volonté. Certains veulent travailler et d'autres veulent les laisser faire. Позволить им делать, да, то есть не мешать им. Le truc, c'est que ça fait des décennies qu'on laisse faire les États-Unis. Tiens, pas plus tard qu'il y a 3 ans, la BNP a été condamnée par les Américains à payer une amende de 8 milliards d'euros. Вот такое выражение laisser faire очень употребимое. Следующее выражение тоже очень употребимо и схоже по значению, вернее по звучанию. Выражение se laisser faire, но несет оно другое значение. Se laisser faire, как только вы добавляете частичку se, это означает позволить с собой поступить таким образом. Идти на поводу у кого-то, тоже мы говорим по-русски, и вот это передается фразой se laisser faire. Причем я вам тут советую заучить первым делом вот такую фразу, как je ne me laisse pas faire. Je ne me laisse pas faire означает по-русски, вот мы передаем это через фразу «я просто так это все не оставлю». Да, когда мы с кем-то ругаемся и говорим «я так это просто не оставлю», мы говорим «je ne me laisse pas faire». Или можно заучить «on ne se laisse pas faire». Мы так просто это не оставим. Мы не дадим себя обмануть. Мы не дадим себя провести вокруг пальца. «On ne se laisse pas faire». Это вот такие употребимые фразы с этим выражением. Но давайте просмотрим другие примеры, чтобы вы опять контекстуально увидели, как это выражение действует во фразах. Например, il est dans une relation abusive, il se laisse faire. Он в абьюзивных отношениях. Из него можно веревки вить. Il est dans une relation abusive, il se laisse faire. То есть il se laisse faire, он позволяет с собой поступать вот как люди хотят. То есть из него можно веревки вить. Мы тоже говорим по-русски. Il se laisse faire. J'ai fermement l'intention de ne pas me laisser faire. У меня есть четкое намерение не позволить себя обвести вокруг пальца. J'ai fermement l'intention de ne pas me laisser faire. Довести это дело до конца, не оставить все на полпути. Можно еще так перевести. И напоследок дам пример из произведения Джорджа Сименона и посмотрим, как этот фрагмент был переведен. Фраза звучит как Aline aurait-elle continué à se laisser faire par Antoine et par d'autres? Будет ли Алин по-прежнему орудием в руках Антуана и других? Aline aurait-elle continué à se laisser faire par Antoine et par d'autres? Видите, как красиво? Будет ли она орудием в руках? То есть позволит ли она помыкать с собой поступить таким образом, да, как хочет Антуан и другие. Voilà, cette expression se laisser faire. Как видите, по-русски передается разными выражениями, но вам главное уловить суть, ну и там уже привыкать к его использованию. Mais quand on n'a pas de repères, quand on a 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans, ben on se laisse faire et puis on se tait et on a honte. Voilà.
Ну и последний из таких устойчивых выражений звучит как se laisser prendre à quelque chose. Se laisser prendre à quelque chose, вот, очень похоже на русское выражение клюнуть на удочку, попасться на удочку. Se laisser prendre à quelque chose. То есть поддаться кому-то, попасться на удочку кому-то. Тут уже как бы зависит от контекста. Давайте просмотрим разные примеры. Elle s'est laissée prendre au charme de cet homme. Она поддалась очарованию этого мужчины. Elle s'est laissée prendre au charme de cet homme. Видите, поддалась, ну то есть клюнула на удочку, поддалась чему? Предлог А, au charme de cet homme. Следующий пример. Je me suis laissé prendre au piège. Я угодил в ловушку. Я попал в ловушку. Je me suis laissé prendre au piège. Faites attention, car il peut vous raconter des salades, et je sais très bien comment il est très facile de s'y laisser prendre. Будьте осторожны, потому что он может вешать вам лапшу на уши, а я-то очень хорошо знаю, как легко клюнуть на его удочку, попасться на его удочку. Faites attention, car il peut vous raconter des salades, et je sais très bien combien il est facile de s'y laisser prendre. И как видите, тут s'y laisser prendre, Y заменила вот à quelque chose. Наверняка вы уже должны знать, это грамматическое правило, когда à quelque chose у нас дополнение неодушевленное, и мы его заменяем на местоимение, то заменяется оно на Y. И поэтому Y, да? Мы скажем combien il est facile de s'y laisser prendre. Если что, на тему Y местоимения есть отдельное видео, ссылка на него будет сейчас на экране и в описании. Ну и последний пример. On a failli s'y laisser prendre. Мы чуть не попались на эту удочку, да? Мы чуть не клюнули. On a failli s'y laisser prendre. Очень простое выражение. Кстати, если вам не знакомо, avoir failli это значит по-французски чуть не сделать что-то. И если что, на тему этого выражения тоже есть отдельное видео, ссылка на экране и в описании. Et Columbo, il va poser des questions, il va faire mine de effectivement se laisser prendre au jeu de la personne, du meurtrier, en disant oui, effectivement, vous avez l'air innocent. D'abord, les gens n'y croient pas. Ils disent Depardieu, la stature qu'il a, c'est un homme, elle est une femme, et tout à coup, il se laisse prendre. Hein. Oui. Ну что ж, думалось уже все, но не совсем, почти все. Для самых таких допытливых есть еще два выражения, которые я оставляю в конце. Если вы уже, вам достаточно этого потока информации, можете тут видео и остановить, а для тех, кто любит докапываться, вот еще два интересных момента. Глагол laisser может употребляться с предлогом à, и дальше можно поставить инфинитив, то есть laisser à faire quelque chose. И вот это вот выражение употребляется не так часто, и его сложно перевести на русский. То есть это что-то типа оставлять, сделать что-то. Странно. В общем, я вам советую выучить два выражения, вот таких, с которыми употребляется вот эта вот формула. Например, ça laisse à désirer. Это оставляет желать лучшего, говорим мы по-русски. Видите, оставляет что-то делать. Ça laisse à désirer. Кстати, хорошее выражение, да? Оставляет желать лучшего. Ses connaissances laissent à désirer. Его знания оставляют желать лучшего. И также часто говорят ça me laisse à penser à quelque chose. Это позволяет мне подумать о чем-то. Мы говорим по-русски наводит на мысль. Ça me laisse à penser à mon enfance. Это позволяет мне вспомнить мое детство. А если вы просто скажете ça me laisse à penser, это будет означать, это заставляет меня задуматься. Кстати, если что, вы можете сказать ça me fait penser à mon enfance, это тоже значит, это напоминает мне мое детство, заставляет меня вспомнить мое детство. Ça me fait penser à mon enfance. Ну и последний момент, вы также можете услышать и увидеть выражение ne pas laisser de и глагол в отрицании и с предлогом de.
и плюс инфинитив глагола. И это означает все еще продолжать что-то делать, то есть не переставать что-то делать. Сейчас посмотрите на контекстуальные фразы, и вам должно стать более ясно. Например, «Cela ne laisse pas de me préoccuper». Это все еще продолжает меня волновать. «Cela ne laisse pas de me préoccuper». Либо «Malgré son comportement ambigu, il ne laisse pas de me plaire». Несмотря на его неоднозначное поведение, он все еще продолжает мне нравиться. Malgré son comportement ambigu, il ne laisse pas de me plaire. Видите, то есть все еще что-то делать. Il ne laisse pas de me plaire. Он все еще продолжает мне нравиться. Ну и последний пример. Les enfants de mes voisins ne laissent pas de crier. Дети моих соседей все еще продолжают кричать. Les enfants de mes voisins ne laissent pas de crier. Et ça ne laisse pas de m'inquiéter. И это продолжает меня волновать. Et ça ne laisse pas de m'inquiéter. Ou plutôt m'énerver. И это продолжает меня нервировать. Конечно, вы можете обходить эту фразу и употреблять глагол continuer, продолжает. Oui, ça continue à m'inquiéter. Ou ça continue à m'énerver. Но вот имейте в виду, конечно, существует и такое употребление глагола ne pas laisser, de и дальше инфинитив. На этом вроде все. Мы рассмотрели, насколько я смогла собрать самые важные значения глагола laisser. Надеюсь, что все у вас выстроилось в какую-то такую общую понятную схему, и сейчас оперировать этим глаголом вам будет намного проще. Спасибо всем зрителям, спасибо за ваши лайки, спасибо отдельно спонсорам канала. Если вдруг вы не знаете, вы можете стать спонсором данного канала. Это просто в такой легкой материальной эквиваленте выразить свою благодарность. Для этого можно нажать на кнопку спонсорства. Ну и я, чтобы поблагодарить спонсоров канала, после каждого видео выставляю домашние задания. Ну и в нашем сообществе YouTube вы сегодня-завтра найдете домашнее задание под данное видео. Если что, напомню, у меня есть телеграм-канал, можете на него подписаться. Буду вам благодарна за репосты, лайки и комментарии. Ну и увидимся на следующем видео. Merci beaucoup de votre attention. On se reverra très bientôt dans ma prochaine vidéo. Et là, je vous laisse. Merci, au revoir.